Привет, друзья! Слушайте, запоминайте, делайте. Отличный рецепт от кашля. Хорошо выводит слизь и избавляет от кашля. Ингредиенты. Все по 1 столовой ложке. 1 столовая ложка имбиря, свежего или порошка. 1 столовая ложка меда, лучше натурального, не очищенного. 1 столовая ложка оливкового масла и 1 столовая ложка муки. Еще нужна будет салфетка, марля и пластырь. Смешайте муку с медом. Добавьте туда имбиря и оливкового масла. Все хорошо перемешайте и затем наложите немного на салфетку. Салфетку прикройте марлей и пластырем приклейте на 3 часа на проблемное место. Пусть это будет грудина или область легких сзади на спине на 3 часа. Прекрасное средство, которое вам поможет. Александр Ожеников из Школы Долголетия прощается с вами. Будьте здоровы, друзья, и живите долго. Подписывайтесь на наш канал, ставьте нравится, для того, чтобы первым получать информацию о здоровье и долголетии. До новых встреч!